Послепраздничный натюрмортик у меня. Тыковку опять готовила сейчас, пряную. Вот, а что хотела сказать. Вот я же листики нашла в морозилке у себя. Вишневые сейчас вот занесла. В коридоре оставались из пакета. И мну их. Аромат какой! Какой вишневый аромат. Суперский. Вот такая вкуснотень тыквенная с беконом. 2 раза подряд я готовила. Вечером и потом еще утром. Но бесподобно вкусный рецептик покажу. Ферментированный чаек, чтобы сделать. Вот несколько месяцев она пролежала у меня в морозилке. И абсолютно ничего с нею не случилось. И вот сейчас можно даже сделать уже чаек. Еще один натюрмортик. Показывала уже, фильм у меня есть про чай. Кто смотрит, постоянно уже видела, если кто пропустил, можно посмотреть. Помяла слегка. Так, вот чаек поставила я ферментироваться, вишню. Столько мусора накопилось. Хорошо, что у меня есть возможность сжечь его. Есть яблоки на снегу, а есть костер на снегу. Яблоки на снегу, розовые на белом. Еще такое небо увидела. Розовое, прирозовое. Как на закате, но это утро. Розовые на белом. А ищейки мои ищут на куче компостной. Куда я кидаю то, что не горит. То, что спреет и принесет большую пользу в огородике. То, что многие несут на мусорку. Яблоки на снегу, яблоки на снегу. Своровал пакет. А что тебе в том пакете-то? Тебе что вчера? 2 пирожка принесли. Вон кашу дала. Что ты еще хотел? Что ты хотел в пакете? А? У тебя там ничего нет, уже пустой он. Ну, осталось и пакет сжечь. Так как раздербанили друзья однополчане. Да? Вот только фольга не сгорает от упаковки тетрапак. Остальное все горит не синим пламенем, а желтым, оранжевым, красным. Температура на улице 20 минус. У меня тепло на улице, костер горит. Убежали на охоту мои. А я тут вот им с барского стола. Специальная еда им не нравится. Рыжик, рыжик, рыжик. Боже, какая красотушка. Ага. Явились и, да? Вам тут угощение? Идемте. Ага. На охоту ходи. О, ну не толкай меня. Ой, как змей горит. Угощение вас ждет. С барского стола. Смотрят. Запыхались. Пар изо рта, как у Змей Горыныча, у Рыжика. А утечка проголодалась, даже ест свою еду. Сейчас.
Ну, ну. Ага. Так, ну это не мясо, я вас должна предупредить, но очень вкусная тыква от бекона. Так, так. Ага, ага, ага. Так, ну как дать? Старик. Ой, какая тыква вкусная. Жаль, что не с вилки у Тяши, а с тарелки с моей. Ага, готовь еще, да, хозяйка?